Вы на канале магазина Android 55 mi55.ru. Мы хотим проверить еще один, провести тест с адаптером, с Power адаптером, который идет в комплекте с новым Mi Note 10 Lite мощностью 30 Вт. Для этого мы возьмем Mi Note 10 Lite, который у нас в данный момент имеет заряд 50%, и попробуем подключить адаптер и посмотрим, в каком режиме он будет работать в данный момент. С пятерочки он даже проскочил через все режимы и ушел в 5 вольт 0,47. Вот напряжение начинает расти. Еще растет. Это у нас, обратите внимание, 57% зарядки. То есть вот он там пытается выбрать какой-то более оптимальный режим. Идет такие, как бы получается, заряжает импульсами, да? Идет постоянно по пол-ампера, но идут такие продолжительные импульсы по напряжению от 5 до 8 вольт. Плавное поднятие напряжения идет. Вот такой вот хитроумный заряд. Так что заряд аккумуляторной батареи это не так просто, это достаточно хитрый, разумный алгоритм. Имейте в виду, здесь написано, что идет турбозарядка, видите, уже 58%. Надеюсь, эта информация для вас полезна. Смотрите другие ролики, посвященные как этой зарядке, так и этому устройству Mi Note 10 от магазина Android 55 mi55.ru. Смотрите видео из плейлиста и другие видеообзоры на нашем канале. Всего вам хорошего, до свидания.